В общем, Лада Веста. 126 двигатель. Что-то, говорит, застучало в моторе. Я разобрал, короче, снял. Вытащил коленвал. Ну, я ему до этого говорил, что, наверное, коленвал сломал. И такой хоп, вот егошний коленвал. Раз, кусок. Два. Вот. Теперь 3 куска. И ездил же, главное. Стучало, ну ездил. Заводилось. Ну, стало, говорит, сильнее стучать. Вот так вот.